кенгуру. Добродушный кенгуренок улыбается с просонок. Если мама быстро скачет, кенгуренок не заплачет. Ест малыш, потом играет, вес тихонько набирает. И глазам не верит мама, весел он не больше грамма. Новорожденный кенгуренок весит около 1 грамма. Даже у гигантских 2-метрового роста кенгуру рождается детеныш величиной с наперсток. Новорожденный не видит, не слышит, зато умеет ползать. Цепляясь коготками за шерстку мамы, он самостоятельно переползает к ней в сумку, где ему тепло и уютно. Через 8 месяцев подросший кенгуренок покидает сумку, а его место занимает новый малыш.